То, если мы преодолеваем это вето, мы будем смущены вносить до него изменения. А да, если мы не надо. преодолеваем, мы просто подаем ну, сразу целостный новый И все. То а почему, зачем нам подтверждать бредовое да. решение да. Рады? Не надо было бредовое наносить, э, делать вето э, давайте, нет. мы сейчас, нет, вот мы сейчас, нет, мы сейчас занимаемся тем, чем любят заниматься чиновники заговариваем вопрос. Давайте первое. Что, мы, что нам сделать? Принять э, программу? Или преодолеть вето, или решить, как, э, каким образом, или, выйти, чтобы красиво, чтоб красиво каждый вышел из этой ситуации. То давайте я буду просить Мискового голову и вас, депутаты, всех, да? понять, что есть такая ситуация. И мы на выкон сейчас узгодили настолько этот бюджет. Я вам скажу, что это лучшее, что было сделано за те 5 лет, которые 4, которые я тут есть. Да? Я взял анализ, если вы дам, многим, да, сейчас скажу. Вот выполнение бюджета, никто ж не смотрит. Мы ж сейчас же все кричим, дайте, дайте денег. Да? А мы очень просто посмотрел. Департамент архитектуры мы с в 2013 году э, себе э, ему выписал 83 миллиона. Выполнение знаете сколько? 31. Это 30% Выконание. Вот сейчас обратно Мы тянем на себя одеяло и кричим Давайте, давайте. Департамент э, Житло-коммунальный Коммунальный, э, коммунальный э, ЖКХ. 52 заложили Выконание 11 миллионов Меньше 20% Это 13-й год. 14-й Аналогия. Да? Департамент архитектуры 63-й. Выконание ну, 22% Департамент ЖКХ 48, выконание 22. И смотрим эти же департаменты, сколько просят в этом году. У них в прошлом году было 22, да? А просят в этом году 72. И я теперь скажу, люди поменялись. Давайте я закончу. Давайте я закончу сейчас и больше не буду брать.